не играй, куда ни пойди, кто бы ни встретился нам на пути. Весело тем, кто мир познает, смелее котики вперед! Мяу! Котики вперед! Котики вперед! Ищу виноватого. Во что сегодня поиграем, Катя? Заглянем в коробку. Смотри, спасательные жилеты и доски для серфинга. Давай сплавимся на лодке по плескучей реке и покатаемся на волнах у пляжа буги-вуги. Отлично! Мяу-мяу, котики, вперед! Котя и Катя выпрыгнули из волшебной коробки и побежали к причалу у плескучей реки. Забирайся, Катя! Чем быстрее поплывем, тем быстрее покатаемся на волнах! Подожди минутку, я... Котя, вернись! Катя, давай живей! Держи лодку, я сейчас, сейчас! Стой! Мы никогда не доберемся до пляжа, потому что ты копаешься! Нет, это ты слишком торопишься! Ты виновата! Просто держи лодку! Наконец-то! Хоть куда-то мы движемся. Куда-то? Это на пляж буги-вуги. Давай туда. Нет, туда. Направо. Налево. Так не пойдет. Ты не знаешь, что делаешь. Это ты не знаешь, что делаешь. Ты виновата. Мы летим на камни. Теперь наша лодка застряла. Это ты виноват, Котя. Ты виновата, Катя! Ой-ой-ой! Лодка тонет, Котя! Быстрее, забирайся на камни! Пока, лодочка! Ты виновата! Вдруг откуда ни возьмись таинственный незнакомец. О, что случилось, котята? Мы хотели покататься у пляжа буги-вуги, но лодка застряла на камнях. Лодка? Не вижу никакой лодки. Она утонула. Котя пробил в ней дыру. Я пробил дыру, когда ты сделала то же самое. О, вы играете в еще виноватого. Знаю эту игру. Кто победитель? Я, если Катя признает, что утопила лодку. Я, если Котя признает, что он во всем виноват. А когда кто-то из вас выиграет, вы сможете поплыть к пляжу? Нет, потому что у нас больше нет лодки. Правильно, она утонула, пока вы играли в еще виноватого. Теперь я понял. Обвинения совсем не помогут решить проблему. Это пустая трата времени. Спасибо, мам! Эй, как вы догадались? Давай попробуем снова, Котя. Но на этот раз не будем играть в еще виноватого. Правильно. Если возникнет проблема, мы будем думать, как ее решить, а не гадать, кто во всем виноват. Теперь понятно! Летим обратно! Котя и Катя снова отправились в приключения на реке. Но на этот раз, когда все пошло не так... Котя, вернись! Катя, давай живей! Мы никогда не доберемся до пляжа, потому что ты копаешься! Нет, это потому что ты! Стой! Это не важно! Точно! Я подержу лодку, а ты спускайся! Спасибо! Я готова! Тогда вперед! Я знал, что рыба прыгнет! Да, все равно было страшно! Мы налетим на камни! Опять! Это из-за тебя! Нет, из-за тебя! Это не важно! Держись! Молодчина, Катя! Хватит, Котя! Мы же не играем в еще виноватого! Ты права! И... как же нам выбраться? Можно взять весла и оттолкнуться ими. Получилось! Отличная идея, Котя! Следующая остановка – пляж буги-вуги! Алоха, котята! Готовы прокатиться на волнах? Да! Только не вините меня, если будет слишком весело! С тех пор Котя и Катя никогда не играли в «Ищу виноватого». Когда кончается поиск виноватого, начинается веселье.